Я до этого просто не верил. Я до этого просто не знал, что зависимость открывает двери в канализационный канал. Зависимость рода любого, от города, травки и дофамина, от прикосновения человека родного. Пускай для многих это трясина, я все же имею чего-то святого. Мне по силам сверлить твою голову. Я помню, как страшно ты плачешь. Твои слезы, кипящие олово, но из них свое счастье не сплавишь. А после... Надрываешься, ругаясь матом, режешь руки и весны в супе кроватом, мешая запахи и звуки, пережимая горло, боли, боли, так превращая в ненависть любовь, что вместо рек в открытом поле, в блистающих пещерах гор, лишь кровь струится, проследи, через отверстия засохших пор, стекая в рот и по груди куски стихотворений и большие дозы алкоголя, извинений, слезы омывают грезы, попытки жарких откровений, перенесенный стресс, цикличность саморазрушений, закругляясь, сей процесс приобретает форму платья, лик прекраснейших принцесс. Пускай изготовитель платит за это одеяние, но это так красиво, обожествленное страдание, то, может, как и я, плаксиво, передал бы чуткий мастер, воспел бы черный менестрель, зажимая каподастер. Пела бы о том метель, листвой осень, километров полтораста, пылающей листвой сосен, нарисовала б твой портрет, дождями побвела глаза, мхами выслав силуэт, а зарницы ярко полоса, голубоватый, излучая свет, наполнила бы их. Ты пахнешь, как табачный дым, как мятная конфета. Ты греешь жарче, чем самое нутро планеты, светишь ярче, чем Антарес. И так же далеко. Зависеть от тебя мне нелегко. Но я стараюсь бросить. Ты можешь мне не верить, улыбаясь. Ты пахнешь так же, как и осень. Тебя не ставят выше твои рамки и морали. Не выведут тебя из пешек в дамки дали. От этого не станут ближе, пока ты не продавишь пол педалью и не скажешь, вижу, как мне и нам наврали, а мы сидим, как мыши, и грызем детали свои и чужие, кого любили и с кем дружили, в коробке полной гнилого сыра, там страх и голод, темно и сыро, там свет и холод, чернеют дыры. Холодный свет, черные дыры. Мы красили друг другу годы и с надеждой верили. Мы свет гирлянды, намотанный на стержень времени, наброшенный петлями на шею проводом, сдавливая каменное горло города, оставляем бронзовые борозды траншею с молоду, черные дыры врезаны в общие чертежи. Ты знаешь, как жить с протезами вместо своей души? Думал убежать, не поздно ли? Твои черные дыры вряд ли уже когда-то станут звездами. Слушай, теперь я в каждом теле вижу суть на самом деле. Я ведь тоже этим стал, содержащим в листьях плоти мелодично злой металл, мягко грозным, словно море, имеющим похожий для страсти счастья горя одинаковый оскал, улыбку тощих, острых, невероятно юных скал. Нам лунный луч шлифует, правит резкость скул, кистей и колен, и ветер твой, как ткань, расправит пышный парус тонких вен. Ах, как огромен легион, как лик небесных дочерей походит на испанский галеон во льдах асфальтовых морей. В разрезе каменного брюха, за кормою теплой кожи, тьма и дым, подставив ухо, слушает тоже шепот ночи. Брось пальто, поставь поножи, среди людей, машин, обочин, набережных, мемориалов, долгой жизни, счастья, прочих идеалов. Есть дорога, дорога на дно идущая. Я видел, как нефилимы с круглыми лицами и телами шли, как цепью неразделимы, прокуренными коридорами и углами, по холоду, мраку и без причин. Среди пожарных, разнорабочих, останков мам, друзей, врачей, ткачей, собак и прочих, вопящих в одной печи, молоды, наивны и горячи. Спирально, словно не знают боли, они выходили, как дым из камина, на ужин только объедки соли, с ударную дозою дофамина и ни амбиций, ни слов противных, ни круглолицых, ни позитивных, из уст французский и речитативный, на ребрах больше не виснет мясо, и локон мягкий, как будто ряса, тягучей массой, речной полоской, пространство-время как бы пронзает, и может после худой березкой твой образ тусклый воспламеняется.
Они хлопали дверями, не носили рукавицы, влюблялись моментально и пытались удалиться. Они работали друзьями, они вешались на крест, посещали институты, кто не учится, не ест. Их тут полно таких влюбленных, разветвленных и гнилых, остросердечных, огненосных, старых, молодых. В блокаде собственных страданий, татуированных ключиц, колготок, психических заболеваний, бронзовых высоток, они были благодарны, друг, и мне, и прочим докторам эзотерических наук. Мне всюду чудится обман, что я остался без ответа, почему через декабрьский туман я вижу пламенное лето, фиолетовая полоса дождей, грозой вспоротые тучи, мне напоминает свет гирляндовых огней, навешанных на окнах тучи. Ах, ночь, императрица, я знаю, есть у города карманы, где я могу лечиться, зашивать гнилые раны, своеобразные больницы, в них люди океаны разноцветными гирляндами накладывают швы. Не будь они педантами, на том бы месте были рвы. Но я однажды разглядел в каркасе уличных витрин, вдоль новогодних тел, эрмитаж твоих картин. Тогда я обомлел. Какой художник так странно пишет? Пожары в парках, небрежность линий, идущих в арках, цветущие иней. И в минус 30 рассвет он летний, и так же жарко. И знаешь, правда, и темно-синий бывает ярким. Ты знаешь, вселенная письма пишет, оставляет скрытые знаки всегда тем, кто говорит на полтона тише и светится в полумраке. Всегда тем, кто похож на героев книжек и раскладывает мир на спектр эмоций, чувств, черничных оттенков, бросаясь в дрожь, как листок от ветра, презирая влюбленных в собственные четыре стенки. И я нашел послания и шифры, изображения и звуки карандашом, рисующие цифры твои тоненькие, руки в свитер спрятаны, едва мышцы тянутся упруги, сухожилия, трава, дай огня воспламеняться, словно спички рукава. Как хорошо. Ты дышишь часто и небрежно, волос маслом на одежду тихо льется на плечо, и нам все реже. Холодно и чаще горячо, ты знаешь, я как провод напряжен всего на треть. Только дай причину, повод долго жить и не стареть. Лишь стучи, живой сердечник, в моей груди ты как подсвечник, межреберная люстра, помолчи. В трехкомнатной так пусто, порой очень тесно, но на 8 квадратах садись, пристегивайся в кресло и возьми фарватер мимо Юпитера, Сатурна. Мы будем обниматься, пока не станет дурно, прочь из солнечной системы, чтобы ты спросила, мать твою, а где мы? Туманность Андромеды и пояс Ориона, быстрее, дальше, жарче, сердце Скорпиона, наспор, кто из нас сияет ярче, ты Полекса, я Кастор!